Добрый день, калиноводы. Ребята, хочу сегодня снять небольшой ролик, значит, какие симптомы у меня были по сцеплению выжимной подшипник. Ну, симптомы были какие? На определенном уровне выжатой педали был такой характерный треск, хур-хур. Значит, ну, было сразу утром, раз, два, потом утром на холодную все чаще и чаще. На горячую как бы примолкало. Но потом уже на горячую что начал делать? Значит, на педаль сцепления отдавало такое шуршание, як от рація хрипит. Вот когда ты сцепление выключаешь, да, и оно делает так, это як помехи в радио, и отдавало на ногу через тросик. Это, конечно, надо слышать, ну, знать свою машину. Но я решил дальше не рисковать, потому что это уже началось этот шум на горячую, и решил заменить выжимной. Ну, выжимной, как говорится, один менять не хочется, потому что работа обширная, значит, и тяжелая для меня, как бы. Я купил все сцепление. Сцепление купил вот такое, Финваля. Я брал ролик этой фирмы, и я ставил этот натяжной. Ну, как бы нормально ролик ездит, потому что я остановился на этом выборе. Ну и продавец порекомендовал, значит, Финваля. Не знаю, хорошее оно, плохое. Посмотрим, сколько проездит. Этот подшипник, ребята, меня проехал 25 тысяч. Ну, для городского цикла, я считаю, это нормально для подшипника, для самого. Я ее еще не вскрывал. Вскрою, конечно, посмотрю. Даже смазка, может быть, высохла. Он, как бы, на вид неплохой, как и я в 60 лет. Ну, шум уже создавал. Значит, само сцепление у меня, ребята, стояло Валио. Вот оно прошло 25 тысяч. Ну, оно в хорошем очень состоянии. Корзина, значит, нет износа такого, значит, вообще лепестки. Ну, коль у меня уже так случилось, я заранее купил все сцепление. Потом начал разбирать, чтобы потом не ездить. Ну, корзина и сцепление хорошее. Будет напряженка, их можно оставить. Сцепление это было Валио. Тоже на то время ребята мне выбирали, говорили, самое неплохое можно брать. Ну, я ничего по нему плохого не могу сказать. Это самое сцепление Валио хорошее, мне попало. Сейчас говорят, Валио плохое, я взял Финваля. Не знаю, ну так говорят люди. Вы понимаете, это что же, одному попало хорошее, другому плохое. Здесь не угадать. Вот, ребята, значит, я решил заменить все на сегодняшний день, потому что потом поменял подшипник, там тысяч через 5-10 меняй сцепление. Хотя по виду оно еще 1025, а то и больше пройдет. Ну, я решил, коль уже взял раньше, я делаю как. Если у меня есть запчасть новая, которую я купил, да, вот я купил комплект сцепления новый, и оно у меня лежит. Я ставлю новое. А бэушное я потом всегда, когда критично будет там с деньгами или что, я его всегда поставлю. Ну, корзина и сцепление идеальны, износа нет. А вот из-за одного подшипника, ребята, приходится делать такой объемный ремонт машины. Не просто заменить, а нужно же разобрать полмашины, коробку, шруса, там, ну, короче, и так далее. Ну, я уже все посмотрел. Там и шланги, где подтекали у меня, антифриз, там его так не видать. А когда уже все снято, там подтянул, значит, все смазал, шруса там
что надо, короче, дефекты какие были, я заразом уже все пересмотрел, поменял, поддон покрасил, ну, задним махом уже сделал. В машине 10-й год, я считаю, периодически надо все осматривать, смазывать и остальное. Ну, а причина была сцепление. Ну, коль уже зацепился, в общем, 2 дня я был в ремонте, как бы за 2 дня не спеша справился. Ну, конечно, мне помогал сын. И мне главное, чтобы поставить. Много гаек, болтов он и закрутил, открутил, потому что мне одному уже тяжело. Ну, в общем, вот такой результат. Так что, ребята, вот такие признаки, когда у вас появляются, ну, неизвестно, сколько этот хруст будет. А мы ездим и на море машиной, и на дальняк там собираемся ехать. И если в дороге, я думаю, он меня подведет, я его лучше заменю. Значит, вот такие, ребята, были признаки. И если вы тоже собираетесь, значит, где-то в дорогу, далеко, я считаю, так пересмотреть, прослушать, провести диагностику. И удачной дороги, не ломаться вам и так далее. Все, спасибо.